все довольны, все смеемся. Жарковато, слушай. Да. А мы вовремя успели. Сейчас сама жара. По 2 июля. Вот там течение поменьше, да. А я думаю, как на том повороте с таким течением. Ну, на том повороте, где мы... На том повороте, где мы... Если молодые, то да.
Вот просто видео. Вас приветствуем. Все, удачи. Все уже прошли. Удачи вам, ребята. Спасибо. Место. Так, аккумулятор. Я аккумулятор вынул, вставил. А что ж не приготовился? Настолько.